Есть подключение? Шеремет, Шеремет. Да. Алло, доброго дня, Павло. А це Андрій з громадського, ви просто зараз в прямому ефірі. Поки ми на екрані показуємо, як міліція залишає автобуси з міліцією залишають урядовий квартал у великій кількості прощають площею Слави, Хотіли запитати у вас, що ж там які підсумки зустрічі з Януковичем європейських міністрів? Що ще крім НІ ще НІ недосягнуті домовленості, повідомив вас пан Сікорський? Ну вот улица Лютеранская перед этой баррикадой возле администрации президента она опустела, ни одной дипломатической машины как на протяжении суток здесь стояли, все дипломаты уехали, и на два вопроса каковы результаты переговоров? Один вопрос сикорскому задали по английски, второй вопрос по польски. Он дважды ответил, что пока не договорились, пока результатов нет. Сейчас в администрации президента остаются операторы телеоператоры, которые пропустили примерно полтора часа назад, и все ждут, может быть, будет какое-то заявление за час до того, как уехали министр иностранных дел Польши и у... Германии из администрации уехал посол России Зурабов и Владимир Лукин. Зурабов сказал российским журналистам, что ждите результатов, минут через 30 вам все скажут. Но время прошло, результат, как видите, отрицательный. Есть информация о том, что Лукин отказался подписывать итоговый документ. Эту информацию распространил Интерфакс. Со ссылкой на источник близких переговоров. Но не подтвердить, не опровергнуть эту информацию пока невозможно. Но мы ждем, что министр иностранных дел Евросоюза вернутся в администрацию президента. Здесь стоят внутренние войска, все вооружены автоматами, идет постоянная ротация, но в целом ситуация спокойная. Дуже дякую. Це був Павло Шуромет.